Совершенно недавно мы слышали то, что боевики практически взяты в котел в Славянске. Они окружены, у них паника, и, собственно говоря, остается совсем немного. И в тот момент, когда у них паника и им остается совсем немного, боевикам дают возможность выйти, но не в сторону российской границы, а в сторону многомиллионного города Донецка. Более тысячи человек с техникой идут по автомагистрали, по дороге делают остановку в Краматорске на несколько часов, до заправка, приведение себя в божеский вид, в боевой вид и заходят в Донецк. В Донецке, как известно, нельзя применять ни тяжелую артиллерию, ни авиацию они рассеются по улицам, и понятное дело, что это затрудняет проведение антитеррористической операции. Скажите, чем руководствовались наши военачальники, когда принимали такое решение? Спасибо. Перед вами стоит один из военачальников, который также причастен к принятию этого решения. Я докладывал президенту Украины, верховному главнокомандующему, о том, что нам не надо идти на штурм Славянска. И я имел на это все основания, потому что только в Славянске было заминировано очень много объектов, в том числе 8 объектов, где находился аммиак. Подрыв аммиачной цистерны – это техноенная катастрофа, это гибель города. Поэтому я был один среди тех, который сказал, что если мы возьмем Семеновку, если мы возьмем Николаевку, Славянск падет. Так оно и получилось, потому что любой находящийся долгое время в осаде военачальник, он четко видит, если вокруг тебя зона расширяется, и ты становишься в изоляции, на тебя не обращают внимания, ты должен уходить, потому что будешь уничтожен. То, что вы сказали насчет Краматорска, в Краматорске такие же люди, как и в Донецке живут. И наносить удары под Краматорску, это было бы кощунство со стороны военных.